Всем привет! Добро пожаловать обратно на нашу ферму, где мы пытаемся выжить после роскошной жизни. И наш Бенедикт-младший, мне кажется, смотрит на паука, который его очень сильно пугает, потому что у нас на самом деле здесь много пауков и паутины по углам, потому что мы еще не приступили к тому, чтобы очистить нашу территорию. Мы пока пытаемся реально выжить и как-то прокормиться. На самом деле он очень хочет кушать, и поэтому, наверное, надо разбудить нашего папочку, который себе сладко спит, потому что он вчера до ночи что-то делал, по-моему, кушал, что-то там делал, сажал он. То, что у нас ничего нет в холодильнике. Вот вам и пустой холодильник, который реально пустой. Вот открыть можно. Здесь есть только продукты для готовки. А наш малыш хочет кушать. Ой, нет, стоп. Так, а что ты можешь погреться? Отлично. Давайте папашу будить. Он тут еще что-то хотел почитать. Он тоже хочет кушать, и, скорее всего, наша Хлоя тоже захочет кушать. Добавить лед? Нет, не надо. Вот, что мы можем приготовить? Давайте посмотрим, что у нас доступно. У нас ничего не доступно. Вообще, серьезно. Вообще ничего. Блин, нам очень нужны яйца. Яйца с тостом. Ничего вообще. Обалдеть. Что нам делать? У нас нету 2 рыбок хотя бы. Мы, по-моему, все продали, да? У нас есть всего 1 рыба. Я, кстати, эту серию записываю прям сразу после предыдущей, поэтому если вы мне что-то по поводу пруда посоветовали, я вам благодарна, но пока применить не могу. Но я тут почитала форумы, и я все делаю правильно. Ну вот, действительно правильно. У меня должно тут все работать, но оно не работает. Ну почему так? Смогут рыбачить здесь только... Давай ищи лягушек, короче. Нам что-то нужно делать. Так, нам что-то нужно делать, и я не знаю, что. И на гриле мы тоже ничего не можем делать, да? Вообще ничего не можем. Кошмар какой-то. Как сейчас кормить детей? Вот реально, кормить как? Вот я не понимаю. У нас нет ни продуктов, у нас нету рыбы. И все. И опять дождь. У нас по-прежнему дождь. Это какой-то кошмар, какой-то затяжной гипердождь. Вот почему мы не можем еще одну рыбку словить? Вот нам еще одну рыбочку, рыбулечку надо словить, и мы не можем. Персонажи смогут... Ну, нету у нас. Ладно. Нам надо 2 рыбу где-то найти. Нам нужно на вот этот участок. Там же где-то на соседнем участке есть место, где можно порыбачить. Где оно? Сейчас мы, наверное... Вот, метнемся к ним. А как иначе? Съездил на рыбалку. Все дети уже уехали, в общем, на учебу. Не успела, ну, потому что уже 9. Куда-то он направился. Мы поймали только 1 маленькую рыбку. Он уже тоже очень голодный, но я хочу верить в то, что дети на учебе поедят. Вот, поэтому давайте сделаем... Ой, нет, не снадобье. Что мы гриль можем сделать? Шашлык из рыбы. Делай шашлык из рыбы свой. Уже это дождь. Насколько я люблю дождь, но вот конкретно этот мне немножко уже поднадоел. Так, давай тебя ускорим. Вот. Надо заниматься, короче, садом, потому что мы так с голоду умрем. Сейчас этот бедный шашлычок приготовит. Его, конечно, хватит, но ненадолго. А я думала, он прям гриль будет делать, реально рыбу класть. А он на сковородке все жарит. Что ж это за гриль ты такой? Это не гриль настоящий. Это приготовленный на сковородке. Сколько здесь порций, скажи мне, пожалуйста. Давай ставь и кушай сам. А, все? Реально? Это 1 порция? Серьезно? То есть сейчас дети придут с учебы, и что? То есть солнце и этот... Нет, здравствуйте, я не хочу с вами общаться. Солнце и дождик продолжает идти. Шикарнейше. О, можно здесь грибы уже собирать, наверное. Опять его покойная жена. Так, деньги в туалете. На переменке Хлоя замечает деньги, лежащие на раковине в туалете. Спрячет ли она их в своем шкафчике или тут же отдаст? Отдавай, честные. Так, что там, директор понимает всю неловкость ситуации, когда ему приносят деньги, а он на 20 минут разводит речь о честности и принципиальности. Директор настаивает, чтобы преподаватель повысил ее средний балл. Ну, отлично. Так, слушайте, у нас тут вот грибы, они быстро растут, отлично. Собери весь урожай, потом прополи все. Прополи. Может быть, мы из грибов сейчас что-то сможем сделать. Я очень надеюсь. Поливать-то нужно тебе? А кто это? Бежит через наш участок. Нет, почта.
Нам счета принесли, да? Нет, непонятно. У нас, кстати, тут счета, я наивный человек, вот честно. Я постоянно забываю о том, что, во-первых, нужно платить по счетам. Да что ж такое, все... Так, спросить у друга. Так, разговор не удался, короче, не да. Возьми почту, пожалуйста. Я все время забываю, что нужно платить за пользование участком, за дом, квартплату, все такое, что когда там ваш персонаж собирается что-то вязать, то ему нужно сначала заплатить, потому что, конечно же, пряжа, там, спицы, все это стоит. Да, садовод, отлично, да. Это его теперь новая страсть, отлично. Так, у нас теперь есть грибочки. Надо их переложить в холодильничек. У нас целых 12 грибочков. Может, мы и можем частично их продать? Это было бы неплохо. Так, пока наш Бенедикт там копается в своем саду. Кстати, хотела вам сказать о том, что вот его новый наряд. Ну, как бы я сделала вид, что он снял пиджак и галстук. Просто вот у него белая рубашка, штаны, ну, точнее, брюки, как раз-таки еще ботинки остались, закатанные рукава. Мне кажется, это вот идеально из того, что у него было, как бы соорудить что-то поудобнее. Под дождем он там еще насвистывает. Мне кажется, у него начала жизнь налаживаться, в отличие от всех остальных. Смотрите, как у нас дома теперь интересно. Там за окном дождь, у нас тут камин, чтобы все просохло. Так, давайте посмотрим на гриле. Мы что-то можем приготовить из грибов? У нас есть сейчас только грибы. Больше ничего. Нет, ничего мы не можем. Так, давайте дальше смотреть, иначе мы сейчас поедем в город, чтобы что-то продать и что-то купить. Добавить лед не надо. Так, давайте посмотрим, вдруг нам повезет. Так, нет, ничего. Нам яйца надо купить. Нам, конечно, курицу бы купить. Вообще ничего. На участке без удобств нет электричества. Отлично. Поэтому мы не можем, видимо. Почему нет электричества? Это духовка, наверное, точно. Или мы вообще ничего здесь не можем готовить, в принципе. Подождите. На живот духовка есть. Ну, в смысле, плита. Чё? Консервы. Готовить без удобств. Вот. Что мы можем? У нас отдельно, видите, списочек того, что мы можем без удобств. Луковица и любые помидоры, попкорн и сверчков, жареный сыр, любой хлеб, отлично, яйцо, любой хлеб, шашлык из рыбы. Это одна порция, блин, одна порция. Они теперь все будут по одной порции готовить? Серьезно? Что приготовить сыр? Подходит вегетарианцам. О, это радует. Я немножко в шоке. И что нам готовить? Мы вообще ничего не сможем. О, у нас этот кто-то прибежал. Кто? Лиса прибежала. Приветики. Намокшая. Намокшая лиса. Да. Печалька какая. Что ты хочешь? Что ты хочешь? Вздремнуть? Нет, ты вздремнуть. Письмо с информацией о стипендии. Она посылала там. О стипендии. Нет, ты должен ехать в город и продавать свои грибы, чтобы как-то выжить в этой ситуации. Да, наверное, придется ехать в город и купить, я не знаю, томатов или рыбы, или там же можно порыбачить точно, раз у нас тут невозможно рыбачить. Вот. Что у нас целых 17. У нас, кстати, вот эта штука, я не знаю, где ее можно продать. Вряд ли там в лавке можно ее продать. Ну ладно, давайте попробуем. Там дальше посмотрим. Похоже, Бенедикта тоже уже замучила это дождь. Да, видите, он уже в дискомфорте, неприятно мокро, на улице все мокро. Так, вначале я вообще бы предложила сначала пойти порыбачить. Во-первых, прокачается хорошенечко навык уже у нас. Отправься на рыбалку. И я думаю, мы успеем чуть-чуть порыбачить и потом пойти продать грибы и, то, что наловим там. В прошлый раз вот мы выловили какую-то штуку с вот этой топазом оранжевого цвета. Я думаю, мы его продадим, и какие-то продукты мы все-таки купим. Хотя бы там помидоры, еще что-то. Я вообще, на самом деле, знаете, о чем подумала? О том, что можно же купить семена, открыть их, и там будут овощи.
Ну, то есть, если купить там овощи для новичков, там же будут какие-то овощи. Я надеюсь, из этих овощей можно будет что-то приготовить. То есть это получится дешевле, чем если покупать отдельно овощи. У меня вот такой вот хитрый план. Ну, надо выкручиваться, как это возможно. Он хочет спать. Я понимаю. Я его слишком рано разбудила, он уже устал, но что поделать, ему надо заработать и как-то сегодня покормить все-таки своих детей. Себя он уже покормил. Он съел один шашлычок с рыбой, и все. А дети-то, ну, может, в школе они, конечно, поели. Мне кажется, нет. У него просто... Ему не нравится в школе, я его прекрасно понимаю, хотя я любила школу. Так, за кучу времени мы поймали всего одну маленькую-маленькую рыбку, корюшку. И это бессмысленно. Он продолжает стоять под этим проливным дождем. Меня это уже начинает раздражать. Честно, я уже так часто, конечно, за это видео и за прошлое пожаловалась на дождь, но это реально уже поднадоело. Так, давайте попробуем продать предметы. Сколько мы за них выручим. Вот этот топаз еще продадим. Там Ой, а кто это? Прикольно. Интересно, товарищи. Я что-то в обычной жизни редко встречаю. Так, ну что, мы можем... По целому симолеону мы можем. Давайте продадим, но не все, конечно. Давайте 20 продадим. И корюшка. 26 симолеонов. Какие мы, блин, богатые. Так, он хочет уже спать. Давайте вот эту штуку. Я так понимаю, что мы нигде не сможем продать нормально. Да. Так, итого у нас 61. Шикарно, я считаю, прям идеально. Ты хочешь есть? Ну, бедолага. Так, давайте теперь... Купи предметы, пожалуйста, теперь у нее. Давайте попробуем провернуть эту историю с семенами. Хотя, не знаю, мне кажется, может быть, это все-таки такое ложное представление. Хотя 35 миллионов. Не знаю, но попробуем. Так, вот овощи для новичков. Покупаем. Открываем. И едем домой, короче. Сейчас посмотрим, что у нас там. Можно хотя бы так просто погрызть будет. То же самое? А нет, в этот раз у нас шпинат появился. По одному. Угу. Да, не особо выгодно на самом деле получается. Дороже даже. Ладно, это был плохой план. Поехали домой, потому что сейчас мой Бенедикт вообще просто... В общем, они все уже устали от этого дождя. Я их прекрасно понимаю. Зато у нас появилась лиса. Сифрен-лисичка. Взрослая. Отлично. Ну, Ух ты ж, у нас появились малыши. Прикольно. Я верю, что когда-то это пройдет. Вот. Мы же только все пропололи, и опять все заново. Так, давайте всех приведем в порядок. Приготовим все-таки поесть. Как-то где-то. Так, иди сначала в туалет. Сходить. И потом все-таки надо что-то приготовить. У нас же вроде есть продукты. Нам нужно из них что-то сообразить. Готовить вместе. Приготовление. Что у нас есть других вариантов? Снадобья. Нет, это нам... Вот, готовить без... Ничего мы по-прежнему не можем. Блин. Что, мы вообще ничего не можем приготовить, да? Вообще ничего. Так, гриль. Ничего. Вообще. Я не понимаю, как с этим всем быть, что с этим делать. Просто им грызть морковку сырую, получается, надо. Не, Хлоя, конечно, будет рада, потому что она как бы вегетарианка. Давай эту корень этот таро. А что делать? Я просто... ну она не сильно хочет есть, слушайте. Но они типа в школе, я так понимаю, поели. Хорошо. Так, я стул так и не убрала, на самом деле. Я говорила в прошлый раз, но не убрала. Я не знаю, почему я так сделала. Так, а ты что у нас грустнячий такой, товарищ? Ты просто грустный, потому что на друга меньше. Школьное мероприятие отлично. Ну, в смысле, не отлично, но что поделать. Я надеюсь, вы этом не под дождем будете. Вы как-то зайдете в дом? Нет? Нет, они так и уселись. Ну, что это за привычка такая? Что вы такие странные люди, а? Они очень странные. Этот идет. Так, давай тебя ускорим. Хлоя. Ты после этого иди, наверное, книжку почитай. Раз. А как у нее вообще пакостил
Ну, что-то напакостила своему брату, да? Ну, потому что ты под дождем сидишь. Вот что это такое? Они между собой общаются хотя бы. Насколько тоньше домашка в младших классах, чем в старших. Интересно. Так, а ты что? Ты вообще в расстройстве? У тебя вообще все плохо? Кошмар, какой-то. Ты хочешь в душ? Подремай, пожалуйста, вздремни. Потому что ты совсем вырубаешься, тебе еще надо в душ сходить, и тебе надо еще посадить всего. Раз тебе кормить никого не надо, ты как-то так обошелся без этого. Значит, картошечку обратно, корень таро точнее. Короче, зря деньги потратили, и это был плохой план. Ну, бывает. В жизни огорчение, но то, что мы не можем ничего вообще приготовить, это, конечно, мягко говоря, странно, непонятно, и я вообще не знаю, что с этим делать. Так, ты тоже иди тогда книжки читай. Вам больше развлекаться нечего. Почитай что-нибудь. Домашнее задание выполнено. Отлично. Ну что, делаем ставки. Завтра будет, дождь не будет. Потому что даже как-то поднадоел слегка, мягко говоря. Зато у нас дым валит. Смотрите, как красиво зато. Ай, я не туда развернулась. Потерялась. Вот. Смотрите, как красиво. В этом что-то есть. У кого-то что-то произошло плохое. Грустная музыка, отлично. Нам надо еще, кстати, завтра постирать. Он проснулся. Растянулся в лужу. Бедолага. Ну, он идет в душ. Он передумал идти в душ. Да, я в курсе. Нет, он вышел, пожаловался и зашел. В этом что-то есть. Итак, новый день на дворе, и наш Бенедикт-младший спит на диване, потому что он испугался монстра и не мог спать в своей кровати, и чтобы не будить Бенедикта-старшего, пришлось прибегнуть к такому способу. Я, кстати, так периодически делаю. А еще он очень сильно голодный, и она, Хлоя, точнее дети, короче, очень голодные, и сам Бенедикт голодный, но он их не может покормить, потому что он не может ничего приготовить, просто не может. Давайте им все-таки эту картоху дадим. Корень, это корень. Я знаю, это корень. Ну, как-то они переживут, я надеюсь, это дело. Давай съешь, пожалуйста. Ну, хотя бы от голода они точно не умрут и что-нибудь там в школе поедят. Потому что им уже через час в школу. Так нравится она в этом розовом халатике. Жалко, что нет этого такого меха, знаете, еще на этом деле. Так, ну что, хотя бы немножко. Вообще, как бы... мягкой. А что такое? Дискомфорт, месть природы, поедание собранных фруктов и овощей, ясно. А ты наелся? Не особо. Давайте ему еще хотя бы один грибочек, что ли, дадим. Я знаю, что сырые грибы вообще не стоит есть, но что поделать. Так, нет. Нам только один нужен. Ешь гриб. Ну, как бы... Что поделать? А потом читай книгу, заглушай голод чтением. О, неплохо. Хотя бы немножко пришел в себя. Так. А ты что? А ты в душ сходил бы. Было бы неплохо. Слушайте, сегодня вроде бы солнце. Ну, наконец-то, потому что это же был какой-то кошмар просто. А еще нам надо, оказывается, постоянно зачерпывать воду из водоема, чтобы пополнять внутренние запасы, чтобы вот можно было купаться и ручки мыть, представляете? Так, у тебя тоже. Но ему доставляют дары природы. Ему доставляют удовольствие и счастье. Дары природы. Вот какие они разные. Ну а что ты тут стоишь? Я понимаю, что ты голодный, но почитай, пожалуйста, еще. Отстань от своего брата. Ты вообще голодный. Он решил посидеть, почитать. Он понимает, что он вообще ничего не может съесть. Поэтому он решил почитать. А что ты приготовишь, мне интересно? Приготовить... Давайте посмотрим, как он с этим справится. Он ничего не сможет сделать. Вот да. Так, она пошла туда читать. Давайте один гриб съест пусть. Потом идет в душ и занимается своим садоводством. Мало уже к этому времени, я думаю, уже пойдет в школу. Ой, как наконец-то, как. Наконец-то хорошо.
Да, ему не понравилось дары природы кушать. Ну, что поделать. О, у нас начали появляться. Это какой уже день? 4-й или 5-й? Какой мы здесь живем? Так. Малой только выходит. Ну ладно, давай тогда полить все. Средства от жуков. Вот жуки что-то подзамучили наши бедные ростки. Давай тогда занимайся. Поли. Прям в халате, да, пойдешь? Так, малой пошел в школу. А старшая? Так, перестань читать. Ой, он опять вернулся к своему пиджачку. Видимо, решил, холодненько немножко после всего этого дождя. Оденусь-ка я потеплее. Так, отправляется в школу. А ты отправляешься в школу? Я знаю, что ты в туалет хочешь, но уже в школе сходишь. У нас дома тут немножко неудобненько с этим всем делом. Что ты не можешь? Ты просто не можешь. Ты просто расстроен, да? По жизни. У него все плохо. Он хочет есть, спать. Давай, иди уже. Просто трагическая музыка нас не оставляет. Так, я прекрасно тебя понимаю, ты очень хочешь кушать, но я тебе ничем вообще не могу помочь. Это что-то вообще для меня непонятное. Как с этим всем быть? Что делать? Как прокормить семью? Я не знаю, я хотела его послать постирать, потому что еще чуть-чуть. Давайте он пойдет постирает, и, наверное... А давайте попробуем сначала проверить карманы, а потом постирай в корыте, потому что еще чуть-чуть и будет у нас перелимит, и потом... Я не знаю, куда мы пойдем добывать еду. Здесь где-то, интересно, есть какие-то участки? Давайте пошаримся по участкам, может, там какие-то плоды у нас есть, еще что-то. Будем все сырое есть, а что делать? О, слушайте, мы в карманах пошарили, мы денег заработали. Мы можем купить продукты. Шикардос. Так, он постирал. Он опять хочет в туалет. Мы же только что ходили в туалет. Так, использовать добавку для стирки. Добавить цветы. Серьезно? Цветы добавить? Это цветы? Серьезно? Ладно. Взять белье и что? И повесить. Так, слушайте, ну мы очень удачно решили постирать, потому что мы нашли деньги, заодно как бы одежоночку свою постирали, развесили. А куда она пропала? А, вот появилась. Так, сейчас он сходит в туалет, он почему-то опять хочет в туалет. Так, не будем подсматривать. И поедем в город, потому что у нас появились деньги, мы сможем яйца, хлеб купить. В общем, какие-то продукты мы сможем купить. Давайте сразу, кстати, посмотрим. А как у тебя фитнес при стирке, что ли, прокачался? Я немножко не поняла. Так, что мы можем приготовить без удобств? Мы можем сыр, хлеб, яйцо, хлеб, гумус, нет, томатный, любая рыба, сыр. Ну, короче, сыр, хлеб, яйца. Вот, как бы стандартный набор. Мы что-то из этого купим, и, я надеюсь, приготовим еды, потому что он уже такой голодный, уставший, что, мне кажется, что он от меня съедет и скажет: да ну вас всех на этой ферме, замучили вы меня, устал я от вас. Что он бесконечно ходит в туалет? А, он еще, раковина. Нам надо раковину купить. Итак, Бен жутко грустный, он приехал в город, сейчас мы купим продуктов хоть каких-то, потому что он очень хочет общаться, но мы сегодня, надеюсь, сможем провести время с нашей семьей. Так, где эта голосистая женщина? Давайте у нее купим продуктов в продуктовом магазине. Может, с ней немножко пообщаться? Может, она нам уступит? Жизнерадостно представится. Ай, не могу, она такая громкая. Так. Что у нас тут можно купить? Книги. У нас можно купить рыбу, фрукты, ингредиенты и овощи. Вот ингредиенты, наверное. Молоко, тыква, мука, небольшой гриб. У нас это есть. Сыр 10. Вот, нам надо было сыра, хлеба и яичек пару штук. О, 45 всего. Давайте еще 2 хлеба и 2 сыра возьмем. Зря мы тогда сыр продали. Ну ладно. 70 миллионов. Ладно. Окей. Открыть. А мне даже интересно, что он там.
Яйце обычное, свежее с фермы, производство обычное. Ясно. Ну, так, что у нас там в багаже? Мы что-то можем все-таки продать? У нас есть кучка белья, ношеная, сухая. Интересно, почему она здесь, что она вообще здесь делает. Ладно, поехали домой, потому что дети уже скоро вернутся. А у нас есть еда, мы сейчас сможем приготовить еду. Представляете, за все это время они смогут наконец-то нормально покушать. Итак, мы дома. Я так понимаю, что эти новые продукты нам нужно положить в холодильник. Потому что они типа портятся у нас. Открыть. Да, у нас тут что-то есть. Мука, сахар. Так, кладем. Отстань. Что у нас тут еще? У нас 2 яичка. Так, 2 яичка. Что у нас? Почему у нас белье-то здесь? А это что? Взять белье и оставить рядом. А с этим что делать? Заниматься стиркой и положить в корзину для белья. У нас было 2 порции, наверное. Он постирал одну. Так, ну что ж, теперь мы можем наконец-то что-то приготовить. Вы представляете? Без удобств. Яйцо с тостом. Наконец-то мы можем. Это одна порция, получается, будет? Серьезно? Вот так вот можно готовить только одну порцию, получается? Мы, кстати, консервы можем приготовить, насколько я понимаю. У нас же есть одна груша и сахар. Вот, заменитель мяса мы можем. Любые грибы. О, отлично. Консервы из грибов мы можем делать. Все, больше мы ничего не можем. Почему грушевого нельзя сделать? Ну, давайте попробуем. Давайте все пробовать. Единственное, что я не очень понимаю, что вот такая готовка у нас будет на одного человека. Как быть ребенку, который тоже хочет покушать, но он сам не может приготовить себе, например? Это что за дискриминация? Он весь грустный. То он скорбел по потере жены, теперь просто он грустит бесконечно. Так, ну что? Сейчас одну порцию приготовит и съешь же, правда? Так. Из сковородки в сковородку, хорошо. Ну, давай уже, рассказывай нам. У нас навык кулинарии зато наконец-то развился. Так, у нас уже дети пришли с учебы, и у нас сейчас будет момент истины. Так, удовлетворительная оценка. Они же домашку не делают, точно. И хлеб. И что, это одна порция, да? Да, это одна порция. Они, издеваются. Они издеваются. Он хочет спать. Бедные дети. Короче, из этих продуктов нельзя большую порцию приготовить, так как понимаю. И как теперь вообще с этим всем жить? Что хочешь? Играть в воде? Ну иди, играй в воде. Как теперь вообще? Что с этим? Что ты туда пошла? Вернуться домой? А потом ты вернешься к воде? Поищи лягушек тогда. Поиграй в воде. Как-то повысь свое настроение, раз как-то сам себя этот. А чё вы все отменяете? Что с вами происходит? Какие-то все сонные, непонятные. Что она лягушек найдет каких-нибудь? Мы продадим лягушек. Что-то как-то, мне кажется, нет. Не может поймать лягушку, отлично. Ну, хотя бы в воде поиграется. Почему у нее не повышается досуг-то? Ну, она на каблуках прям залезла. Вот так вот. И играется. Отлично. В этом что-то есть. Ну, зато у нее этот повышается. Так, товарищ, что ты хочешь? Ты, своих детей без еды вообще оставил. Как теперь с этим жить, непонятно. Давай сделай консервы, пожалуйста. У тебя же есть из чего сделать консервы. Ты из грибов. Сделай из грибов. Я понимаю, что ты хочешь пообщаться, но... А что это такое? Что это такое? Что это? Серьезно, что это такое? Непонятно. Возобновить
Он не может? И он ставит их туда, да? Серьезно? Ты серьезно? Возобнови, пожалуйста, консерву. Нет? А что тебе мешает? Шикарно. То есть мы потратили кучу грибов на это дело? Что такое? Какой-то странный звук. Что тут? Пахнет газом, готовка без удобств. Все прелести готовки на устарело. Так, нечего жаловаться. Я знаю, что все сложно, все плохо, вам все это не нравится, ну что поделать? У нас нет другого выбора. Давай, иди сажай, короче, какую-то парковку и шпинат. Что еще делать? Больше нечего нам делать. Так. Посади. А ты нашла лягушку? Дорогая? Или ты все еще играешься? Поищи лягушку, пожалуйста. А потом давай уже, короче, помогай, потому что заодно собери грибы. Тебе все равно их... А что ты не можешь? Нет сорняков. А они же вроде уже плодоносят, нет? То есть собирать их только он может? А, нет. Они не плодоносят. Интересненько. Интересненько. А ты что? Поливать? Не смогла, короче, она лягушку поймать. Ясно, понятно. Так, давай тогда общайся со своей дочкой. Ты же можешь с удовольствием заниматься и общаться. Правда же? Мы же это можем делать. Давайте как-то уже поэтически. Вот что-то опять произошло. Это что ж такое? Чё ты рыдаешь? Чё ты рыдаешь? Что у тебя произошло? Почему ты перестала заниматься? Ой, этот спит. Что ты? Ты хлеба хочешь съесть? Нет, нельзя. Давай от жуков избавляйся. О, полить. Средства от жуков. Давай, помогай папке. Надо как-то бодриться. Я знаю, что тебе домашку надо делать, но надо сначала вот этим всем заняться. А, то есть хлеб она так отдельно может есть. Это хорошо. Ну, что, ты не можешь общаться и Серьезно? Давай ты тоже средства от жуков. Нас заели жуки, и это какой-то кошмар. Так, ладно, бросай все. Ты уже хочешь есть, спать, у тебя все плохо, ты домашку не сделала, есть тебе нечего, ну съешь кусочек хлеба. У нас еще и пыль появилась, шикарно. Ох. Не было печали, просто уходила. О, у нас еще и лед закончился. Так, давай, бери остатки. А, вот хлебушек. Она, короче, будет жевать хлебушек. Потом иди спать. Потому что я иначе не понимаю, как со всем этим быть. Так, а ты проснись, пожалуйста. Сходи в душ. Ой, точнее, в туалет, а потом в душ. Кто-то же из вас вообще должен как-то Так, тут не высохло. Домашку там делать, еще что-то. О, слушайте, ему нравится. Здесь кто-то живет, нахождение в пыльной обстановке ему нравится, короче. Ему любой кипиш нравится, я поняла. Так. И сделай, пожалуйста, домашнюю работу. А потом ложись спать обратно. Так. Ты, мадам, кусочек хлеба жуешь на ночь. Ну, тоже хорошо. Так, а ты что? Ты все с жуками борешься. Как-то я жую. Их очень много. Они прям нас загрызли. Эти жуки. А что это так красиво цветет-то, а? А это баклажаны. Смотрите, как красиво. Очаровательно. У нас тут лисы бегают. Прополоть. Что-то с нашим садом не очень как-то все хорошо складывается. Я не понимаю, через сколько они будут вообще готовы. Ну, уже с 4 уровень, обалдеть. Да, я знаю, ты хочешь в душ, ты хочешь пообщаться. Почему ты все себе отменил? Я не поняла. Поливай все. От жуков. Прополоть. Очаровашка. Ладно, я думаю, мы на этом можем закончить нашу серию, потому что, как видите, все никак не наладится. Вообще никак. Я никак не могу справиться с этим пустым холодильником. Я не понимаю, как это все готовить, как с этим всем быть. Но мы как-то справимся все вместе, мы разберемся. Я думаю, в следующей серии мы этим
Найдем как-то ответ. Я надеюсь, все-таки запустим как-то наш пруд, чтобы там тоже можно было ловить рыбу, чтобы ее можно было продавать. Я надеюсь, что когда-то у нас начнет плодоносить наш сад, и тоже пойдут хоть какие-то деньги. То я думала, что ой, мы за счет сада очень быстро разбогатеем. Нифига. В общем, все тогда. Подписывайтесь, ставьте лайк и до следующих серий. Пока-пока.